есть хозяин у церкви. Хозяин пришел в виноградник и говорит, третий год уже я прихожу искать плода на этой смоковнице и не нахожу, сруби ее. На что она и землю занимает. Но он сказал ему в ответ, «Господин, оставь ее и на этот год, пока я окопаю ее и обложу навозом». Не принесет ли плода? Если же нет, то в следующий год срубишь ее». Аминь. Знаешь, виноградник ⁇ это всегда церковь, хозяин, Бог, Иисус хозяин, он приводит пример, чтобы понимали, как это в жизни работает, что происходит. И часто, знаешь, люди, они думают и говорят, ну, в принципе, все от меня зависит. Я уверовал, я знаю, с какой стороны Библия открывается, я все знаю, я все контролирую, о чем хочу, говорю, как хочу, говорю. Мне нету там ни пастыря, никого, я все сам понимаю. Вопрос, а почему тогда хозяин пришел и сказал, сруби смоковницу на третий год? Ты знаешь, она же там самая высокая, в винограднике стоит, она самая красивая. Она самая понтовитая такая. Что тут виноградник ползет там по земле, там, с плодами корячится на евангелизации, да? Согнулся весь. А смоковница краса. А хозяин пришел и говорит, сруби, нету плода. Знаешь, подобный же момент. Иисус говорит, отец виноградарь, я лоза, а вы ветви. И всякую ветвь, которая не приносит плода, что делает? Бог чик, и бросает в огонь. А теперь открой уши и свое сердце. Иисус говорил, не огорчайте Духа Святого. Иисус пошел к отцу, и Он дал нам Духа Святого. Мы запечатлены Духом Святым. Знаешь, я видел массу людей, которые давно в церкви были, они умные были, они много о себе думали, и их сегодня нет. Как ты думаешь, это случайность? И я знаю, что я влиял, я тянул многие годы их. И сегодня их нету. Когда я перестал это делать, эти люди исчезли. Хотя они могли и 5, и 10, и 20 лет кого-то тянул. Как? Столько ходите! Господь, Он сказал, не огорчайте Духа Святого, потому что людям будут все прощено, да, грехи. Но тот, кто будет огорчать то, что будет хулу делать на Духа Святого, тому не простится ни в этом веке, ни в будущем. И поэтому, когда человек не понимает, и находясь в винограднике, виноградник — это церковь, он вместо того, чтобы приносить плоды Духа Святого, любовь, радость, мир, долготерпение, чтобы завоевывать этот мир, нести спасение — он фокусируется на другом, он фокусируется на себе, он фокусируется на сплетнях, на осуждениях, на баснях, на разных. И усанешь перечислять, противоположные. Он пытается спорить, он пытается соперничать и так далее. Вопрос: как вы думаете? С кем у него проблема? С тем, кого он видит, или что-то происходит с тем, кого он не видит? Вся проблема что есть хозяин у церкви. Аминь. И есть Дух Святой. И если Дух Святой огорчается и уходит, оставляет какого-то человека, что тогда происходит? У человека тогда меняются откровения. Был один Дух, дом становится пуст, и тогда нечистые духи приходят. И, конечно же, тогда человек начинает еще больше прогрессировать в нечистоте. Хотя визуально он будет смотреться как смоковница, он может так выглядеть внешне. Но Иисус, он говорит, наш фокус должен быть на плоде. Только плод является показателем для теста любого человека, любого служителя, любой церкви, любой ситуации любого виноградника и любой смоковницы. Только плод. И проблема в том, что отец отсекает. Каким образом происходит это отсечение? Человек говорит, я сам ухожу из церкви, мне не нужна уже церковь, я могу с Богом быть напрямую, например. Я не хочу в этом участвовать, я не хочу в том участвовать. Конечно, ты не хочешь. Что значит «чик»? Чик, это значит, у тебя огорчен Дух Святой, и от тебя отошел Дух Святой. Вопрос, когда ты уже перестанешь в церковь ходить, это уже второй вопрос. Главный вопрос, это кто? Дух Святой, это печать Духа Святого. Поэтому Иисус очень серьезно предупреждал, на меня то, что говорите, там прощено будет, но то, что вы говорите, на Духа Святого это не простится. Ни здесь, ни там. Поэтому очень важно, мы должны понимать. Мы думаем, а мы тут просто говорим между собой, а мы тут там с пастырем или с лидером, или с другом посплетничаем, поосуждаем, поумничаем. Послушай, нету тут. Проблема в том, что мир и две тысячи лет назад люди жили, э, знаешь, Бог, чур тебя, не мешай, что ты мешаешь нам тут жить? Мы тут в Иерусалиме, там вот эта башня упала. Что ты мешаешь? Ты должен стоять, держать эту башню. Вообще с Пилатом должен разобраться. Вообще ты мешаешь, там в аварию упал. Ты куда Бог смотрел? Или что-то горе происходит? Бог. Кто виноват? Бог. Чуть что сразу виноват кто? Бог. Конечно. Но по факту на самом деле кто виноват? Человек. И в чем он виноват? что он живет, он всячески пытается отгородить, отодвинуть Бога. Бог должен стать второстепенным, и он полностью пытается сфокусироваться на этом, на материальном. Вот то, что он видит на всех этих проблемах. А Иисус, он пытается вернуть человека и показать, не это главное. А что такое, что я здесь болтаю? Болтаешь? Слова имеют силу. Они влияют на мир, который ты не видишь на все эти протоны, нейтроны. Это уже научно даже доказано, понимаете, да? А потом бум, ой. Потом что-то происходит. А потом Дух Святой уходит. Чик. А потом человек, само собой, он отходит от церкви. Но он верит в Бога. А потом он, конечно, уже и от Бога отходит. Но на самом деле, когда этот процесс весь произошел? когда произошло чик. Так вот, что такое чик? Забрался Дух Святой, и все. Поэтому Иисус говорил, берегитесь, будьте очень внимательны. Это драгоценность, это великое обетование, что Бог дал нам Духа Святого. И когда просто в этом материальном мире сфокусированы неверующие, это одно, но когда верующие люди они тоже сфокусированы только на этой, на материи, то, что они видят на всех этих баснях, сплетнях, на эмоциях, на чувствах, все на этом построено, понимаешь? На визуальном, но не на Слове Божьем. Вот это уже является огромной проблемой. И знаешь, что я видел? Я видел, как многие люди хотели вернуться в церковь. Или как многие люди говорили, когда захочу, тогда вернусь. Куда захочу, туда и вернусь. И я даже помогал, прилагал усилия, чтобы люди вернулись. И люди ходили каждое служение, и даже годы проходили. Я говорю, как, «А, это я вообще ничего не чувствую. Я не чувствую присутствия, я не чувствую помазания, я не чувствую работы Божьей, то, что было в моей жизни когда-то раньше. Я столько прилагаю усилий. Я вроде бы делаю какие-то вещи, а что-то ничего не происходит. А ты знаешь, почему ничего не происходит? Потому что был чик и отрезано. Потому что происходит в нашей жизни на самом деле благодаря благодати Божьей. Благодать Божьей, что Бог дал нам своего Духа, который все знает наперед, который ведет, направляет, утешает, наставляет, назидает нас. Аминь. Через Духа мы имеем связь с Отцом. Мы можем понимать, что Отец хочет, мы можем общаться. И я видел очень много таких людей, которые даже пытались, или которые говорят, я успею, это от меня зависит. Покаяться, прийти к Богу, поверить. И я видел, что у них не получилось. И те даже, которые делают, очень сложно это получается. Очень сложно. А если говорить еще о принесении плода, это еще сложнее получается. Потому что на самом деле плод приносится благодаря благодати и благодаря Духу Святому. Поэтому Библия, она четко нас фокусирует и показывает нам эти вещи. Что есть Дух Святой, что есть плоды Духа Святого, что есть дары Духа Святого, что есть помазание Духа Святого, что есть сила Духа Святого. Что если мы имеем Духа Святого, Библия, она четко Слово Божье прописывает, как мы должны действовать и что мы должны делать. Поэтому это очень, очень важно. Это важнейшее в Библии. Потому что потом бесполезно. Если мы так делаем, мы ничем не отличаемся да, от этого мира.